канале Отос, и сегодня мы ответим на один из самых задаваемых вопросов вами. Что такое эти карандаши, или как вы говорите? Что за палки и как они работают? Сегодня мы углубимся немного в историю, откуда взялся этот метод, почему мы прибегли к этому методу общения с потусторонним миром, с параллельным миром, как уже мы знаем правильно говорить. Мы сейчас приложим историю, смотрите в следующих слайдах. Откуда взялся наш метод общения с духами? Данный ритуал вызова домового, этот метод общения использовался с данной сущностью, появился несколько столетий назад. Раньше вместо карандашей в ход шла лучина, и простые жители пытались задобрить домового, найти ответы на бытовые и хозяйственные вопросы. Лишь со временем лучину заменили карандашами. Легко догадаться, что основой карандаша считается древесина, что и объединило прошлое с настоящим. Но, как оказалось, при помощи карандашей можно вызвать любого духа, что и подтверждают наши видео. Ритуал проводят при участии 2 человек. Каждый должен взять в руки 3 новых незаточенных карандаша и образовать подобие буквы «П». Затем участники объединяют получившиеся конструкции концами. Должен получиться прямоугольник. Теперь можно задавать вопросы. Если ответ «да», концы карандашей приподнимаются вверх, а когда дух хочет сказать «нет», он опускает карандаши вниз. Если ответ «не знаю», карандаши сойдутся внутрь в форме бантика, либо разъедутся в разные стороны на одной плоскости. Ответ «нет, не знаю», «да, не знаю». С одной стороны пара карандашей приподнимется вверх-вниз, вторая пара направится внутрь плоскости прямоугольника, либо уйдут в сторону. Я уже рассказывала, почему мы прибегли к данному методу общения. Ссылочку в подсказках мы также прикрепляем. Это рубрика «У вас вопрос». Для данного эксперимента вам надо 6 незаточенных карандашей, либо незаточенных каких-то палочек, которые будут такими вот плоскими углами находиться друг к другу. То есть вы берете, чтобы сходились они в уголках. Вот так вот, под прямым углом, при этом, чтобы они не выпирали за, ну, скажем так, вот так вот. Не вот так вот, да, не выпирали, а вот именно вот так вот угол к углу, чтобы стояли. Да. Ваши пальцы — это связующие, это держатели этих палочек, при этом вы должны зафиксировать свои пальцы, вы не должны ими шевелить, вы не должны их сгибать. Вот вы вот так вот взяли, вот плотничком, как в детстве учили держать ручку, если ты неправильно держишь ручку, ты писать не сможешь. Здесь, по сути, то же самое. Поэтому вот так вот взяли указательным и большим пальцем и прижали, чтобы палочки у вас стояли плотно, чтобы они не шевелились, чтобы вот у вас не было там влево-вправо, вот возможности, вот у меня даже сейчас вот за счет плотного крепления нету возможности как-то, ну, этими карандашами шевелить. Со своим партнером, это обязательно сделать вдвоем. Да. Одному не получится вызвать домового, либо дух места, вы должны под прямым углом создавать такой прямоугольник, да, если уже смотреть простыми словами. Вот, но, конечно, не боком, а вот так вот прямоугольником кверху. Да. Самое основное, чтобы ваши кончики карандашей соприкасались с кончиками карандашей вашего напарника. Либо чуть-чуть, там, в пару миллиметрах они могут не соприкасаться, все равно, я не знаю, это какое-то магнитное поле, но оно в любом случае карандаши приведет к действию, если вы захотите с кем-то пообщаться. Если есть в этом месте вообще какой-то дух. И, в принципе, все. Вы, самое главное, должны быть подготовлены к тому, что вы сейчас кого-то позовете, вы должны быть в хорошем расположении духа. Не бояться. Не бояться, да, и вы не должны быть в каком-то слабом моральном состоянии, чтобы у вас не было никакой депрессии, каких-то переживаний. Лучше это делать на трезвую голову, на чистую, свежую голову, да, и с хорошим настроением. Не бойтесь, потому что сколько мы не вызывали, мы никогда не видели никого вот своими глазами. Да. То есть вы, может быть, это почувствуете где-то на этом ментальном уровне, да, либо то, что двигаются карандаши сами, но вы никого не увидите, поэтому не переживайте, что вы там испугаетесь или там придет какая-нибудь черная вдова, такого не будет. Но какое-то воздействие на карандаши вы в любом случае почувствуете. Конечно, ими можно самим шевелить, но тогда в чем кайф самого ритуала? То есть для нас кайф — это общение с параллельным миром. А если вы любите постановы, однозначно это не к нам. Какой смысл тогда нам вести этот канал, если мы будем делать постановы? То есть вы просто можете на самом деле попробовать это сами. Сделать дома, да.
И вы поймете, что здесь сложно, ну, как бы спутать движение, когда они сами поднимаются, с чем-то другим. А теперь мы перейдем к основным правилам. Самые основные правила эксперимента – это правильно разъяснить ответ духа. У него немного манипуляций воздействия с карандашами. Вопросы должны быть с однозначным ответом. Закрытые да, вопросы. Закрытые вопросы. Да, нет, не знаю, и все, в принципе, да. На ответы «да» карандаши поднимаются вверх. Но мы сейчас специально поднимем, да, чтобы вы понимали. Даже не получается. То есть вот таким вот образом, ну вы сами видите, ну, они мы должны стать воздействуем. вот таким вот крышей домика. Да. Такого вот. То есть видно сразу, когда мы воздействуем, мы шевелимся. Когда отвечают «нет», то... То есть тот же самый домик, только вниз. Да. Если ответ «не знаю», карандаши могут варьироваться либо внутрь, Съезжаться внутрь. бантиком, да, скажем так, либо же наоборот наружу. Бывало у нас такое, что они съезжали стрелочкой. Да. Это вот так. Вот это тоже мы расцениваем как не знаю, потому что карандаши на месте просто ходят в разные стороны. Да, и бывает даже такое, что во время, когда мы даже еще не придумали вопрос, какой задать, палочки могут ходить сами по себе, то есть таким образом потустороннее что-то пытается нам сказать. Да, нет, Да, еще нет, бывает, да? Очень часто это Это у нас вот вот такая комбинация. Не получается, да. Да. То есть- Либо наоборот вот такая. Да. То есть один карандаш вверх, другой вниз. Да, варьируется, когда нет, и бывает там да, не знаю, либо нет, не знаю. То есть это карандаш поднимается, если да, вверх, одна половина, а вторая может уйти внутрь, либо наоборот изнутри. То же самое с «не», то Да. есть один вниз, второй либо внутрь, либо, то есть, но они это делают вместе, синхронно, Да, то есть синхронно. это мы сейчас так вот Мы показываем, не можем потому просто что это показать. сложно, да, их вот так вот взаимодействовать, ну, как бы вот, Ну типа, вот что-то, ну да, типа вот что-то такого, такого. вот, да, например, да, нет. Он очень занимательный, интересный, но вы должны помнить о том, что нужно правильно задавать вопрос. Да, формулировать. Тем, что мы недавно отвечали в последнем выпуске у вас вопрос, вызывали ли вы домового дома, я у себя вызывала, вы напомните, ссылочку прикладываем на последний выпуск, а у Алены дома мы вызовем его прямо сейчас и посмотрим, придет ли он, и, кстати, как будет реагировать кот, если реально Кстати, придет. блин. Погрыз, Коту уже не нравится, он уже грызет палочку. Да. Кстати, зубки точит. Да. Кстати, веник. Кстати, мы думаем... Надо один карандаш ему выделить, давай, я другой потом возьму. Кстати, мы думаем сделать, может быть, Алена что-то придумает, чтобы карандаши были соединены проволочкой, возможно, либо какой-то резиночкой, чтобы они не были здесь очень подвижные, чтобы была более четкость высокого эксперимента. Этот карандаш я, наверное, заберу И отдам. и возьму другой, да. В общем, на самом деле мне очень страшно, потому что я даже не знаю, что задавать, какие вопросы задавать. Хотя бы попробуем вызвать, это же не всегда на самом деле работает. Так, веник. Веничка. Я сейчас на уголочек его вот так вот. Все. Ну, зови сама, это твой домовой. Да, страшно, я не знаю. Домовой, домовой, приди. Домовой, домовой, приди. Домовой, домовой, приди. Ты здесь? Ты здесь? Как твои впечатления? Не очень. Почему? У меня вспотели ладошки. Ты переживала? Ну, на самом деле, у себя дома я, если честно, не особо хотела вызывать. Еще раньше я как-то об этом думала, если, например, будет ли такая идея у нас вызвать домового.
потому что к этому надо как-то подготавливаться, не знаю, возможно, это не совсем для контента канала, это более такое личное. В общем, какой вывод можно сделать? Вы можете вызвать любого духа где угодно, будь то школа, будь то дом и так далее, где обитала живая энергия, где была жизнь, видимо, какие-то эмоции. И не бойтесь, ничего страшного в этом нету. Конечно, я сейчас немножко в таком состоянии, потому что все-таки... Да, и это было сейчас здесь, вот где я живу, да. Вот. Но в этом эксперименте нет ничего страшного, но это единственный эксперимент, которому я могу 100% верить. В то, что это действительно что-то есть, что-то нам отвечает. Это как-то удивительно, но это как-то работает. Это как-то работает. Пробуйте, ребята, не бойтесь, пробуйте, потому что это очень интересный эксперимент. Ничего плохого от этого у вас не случится, уже проверено миллион раз, кого мы только не вызывали. Поэтому надеюсь, что у нас получилось ответить на ваш вопрос. Уже больше его не возникнет. Обязательно подписывайтесь на нас, делайте кнопочку подписка серенькой, нажимайте лайк, колокольчик, подписывайтесь на наши соцсети, становитесь спонсорами нашего канала, если у вас есть такая возможность, будем рады видеть вас. И до скорых встреч. Пока.